Сейчас будет операция угнать за 60 секунд тачку из чужого двора. The smog is over there, but the brake and light, no one in here does. I can show you if you walk over. Вон, кстати, копы стоят. Ребят, ну что за город? От одного места до другого места 45 минут ехать. Как на такой дуре можно ездить? Короче, я прибыл вот на Honda Center, вот порт-центр. Как они тут относятся к машинам? Безобразно. Ну, вот эти чуваки, водители погрузчиков. Просто капец. Так, народ, я вас всех приветствую. О чем я вам хочу сегодня поведать. Купил машину, еще одну на аукционе, Гелендваген, Mercedes. Сейчас покажу. Вот такой. Для сына. Немножко БУ оказался. Немножечко вот здесь где-то притертый. В то же время умершая батарея. Нужно поменять один из двух электромоторов. Вот, ну заказал два сразу новых. Ну и что, будем воспламенять автомобиль. Перейдем от настоящих к игрушечным. Как такая идея? Зайдет такой контент или нет? Как вы думаете? Делать тут, конечно, 3 пустячка буквально на 10 минут. Самое главное это дождаться всего этого. Но, то бишь, купил новый аккумулятор, новые электромоторы. Все это будет идти очень долго. Электромоторы аж 2 месяца. Аккумулятор где-то уже на подходе. Так что у нас грядет большое восстановление легендарного автомобиля под названием Гелик. На самом деле все это шутки. В этом видео я попробую закончить историю с Хондой. Вот. В этом ролике мы ее отремонтировали. Но результат я так и не заснял. В общем, разговор пойдет о замене натяжителя цепи. После замены все стало хорошо. Перестала греметь цепь при холодном запуске. Вот, то есть я победил эту проблему. Автомобиль сдался внезапно. Я даже не успел, точнее, записать ни одного утреннего старта, когда цепь не издавала никаких звуков. То есть история с Хондой в этом ролике прерывается внезапно. Буквально небольшой разговор о том, что вот у меня есть запчасть, ее нужно поставить. И следующий кадр уже будет о том, как мы забираем другую машину. Какую вы увидите чуть позже. Я думаю, она вам понравится. Ремонт предстоит небольшой, но не дешевый, я предполагаю, из-за цвета этого автомобиля. Потому что сколько я не искал на eBay, в Фейсбуке Marketplace, разборки смотрел онлайн по сайтам, такого цвета машины найти сложно, именно автомобиль этой марки. Ладно, не будем держать в секрете, это Toyota Camry, но цвет у нее редко встречающийся на этих автомобилях. Вот, поэтому я думаю, будет несложно, но будет дорого. Такая история. Вот, что еще могу сказать в начале. Затонировал наконец свой автомобиль. Жду черную решетку, об этом я в ролике тоже скажу. Но затонированный он стал гораздо симпатичнее. Да. А еще добавил рамочку с затемнением для белого номера. То есть слишком белый номер на серой машине с притемненными фарами смотрится не очень. А вот притемненный номер гармонично так стало. Вот, ну ладно. Поехали, как говорится. На данный момент я еду на фите, получается, в DMV для того, чтобы сделать какие-то документальные манипуляции, чтобы в дальнейшем поставить его на учет и сдать в аренду. Вот такой план. Что получится из этого, как это будет происходить,
посмотрим, запишу, покажу. Все, погнали. Отъехал от дома километр, вот, все, еду, все хорошо, машинка прет, все окей. Тонировки нет, поэтому приходится пристегиваться, чтобы копы не увидели. Поставил сзади какой-то, короче, транзитный номер бумажный от Рема, от пикапа, от своего, ну, чтобы сильно не привлекать внимание. Спереди номера никакого нет, а сзади левый вообще номер, и просто еду на ура. Вот, ну, как бы причина поездки у меня уважительная, удовлетворительная, да, я еду в DMV на VIN Verification. Вот, если в случае даже тормознут меня, то ну, хотя бы у меня есть что сказать. Вот, документ у меня на машину тоже есть, но номеров пока нет. Вон, кстати, копы стоят. Ну, не знаю, навряд ли они, конечно, за мной поедут. Но вероятность 1% из 100 есть. Вот они стоят на мигалочках, что-то там, видимо, у них какой-то вызов. А в машине там никого нет, ну, у них свои дела. Все, ладно, помчали. Посмотрим, что из этого выйдет. Так, ну что, собственно, я прибыл. Тетенька вон там ходит, короче говоря, смотрит номерочки, переписывает себе на листочек. Сейчас будет смотреть фита. Закончится этой Mazda и будет смотреть фита. По пути сюда заехал уже в сервис, поменял масло, там еще кое-что по мелочи. Ждем, сейчас будет наша очередь уже. Not here? No, CHP. I have the number. You want it? Number. I have the number. It's going to be, this one's old, but the number is ready. Do you have it? I need it. Again? No picture. 323. It's a phone number, right? Yeah, phone number. 323. Это, оказывается, не здесь. Для salvage автомобилей это надо в какое-то другое место ехать. Вот так вот, не удалось с первого раза. Ладно, будем звонить дальше. Сейчас надо кого-то попросить, чтобы позвонили. А то с моим английским... Эх, ладно, поехали. Так, всем доброго вечерочку. Короче, по итогу, что у меня там с DMV? Сказали, едь в CHP. CHP это Highway Patrol, типа, это какой-то отдельный департамент, который осматривает автомобили после аварий, то есть salvage автомобили. Вот, и я съездил в DMV, узнал по этой теме более подробно. Оказывается, что автомобили с 2017 года и моложе, они едут в CHP для осмотра, а все, что старше, могут пройти в DMV этот осмотр. Такой расклад. Маленько не повезло, надо было на год старее машину брать. Вот, что сейчас происходит. Короче, я для того, чтобы проверить техническое состояние автомобиля, ведь скоро его надо будет сдавать, я что сделал? Я езжу, короче говоря, вожу Uber доставку, смотрю, как машина будет себя вести при как бы такой эксплуатации, да, долгой, скажем так, 2, 3, 4, 5 часов бесконечной езды, например. Вот, повешал какие-то левые номера, у меня, по-моему, с Бэхи они в багажнике валялись. С Бэхой пришли, мне, кстати, модные номера, смотри, 8818. Вот, и, короче, езжу, вожу доставочку. Вот, что еще узнал? Короче говоря, парень, который помогал мне покупать эту машину с аукциона, он говорит, что у него на районе DMV, которая делает типа осмотр, похрен какой год выпуска. Но живет он, получается, в 1,5 или 2 часах езды от моего дома. Вот, но что делать? В CHP запись надо сделать, ну, на прием, получается, для сверки номеров и ждать свою очередь где-то 3-4 недели. Для того, чтобы этого не делать, чтобы не ждать, проще прокатиться 1,5-2 часа до его района и пройти в его местном DMV этот осмотр. Поэтому через 3 дня поеду,
пройду, и все будет хоккей, как говорится. Вот так она, ласточка, выглядит. Жду заказ, пока приготовят, и повезу клиенту. Вот, таковы новости на этот час. Все, ждем новых событий, как говорится. Так, пишем продолжение истории. Значит, сегодня у нас 23 января. Приехал я в то самое DMV, про которое я говорил, до которого ехать 2 часа. Чтобы вы понимали, я ехал с севера Лос-Анджелеса на самый юг, вот так по прямой. 405-й фривей, там увидите, почти с самого севера, почти на самый юг, до самого почти океана. Вот, спустился, занял где-то 2 часа это, чтобы вы понимали, это 100 с небольшим километров оттуда ехать до юга. Короче, жду, передо мной вот такая вот машинёшка тоже ждет своей очереди. Сейчас инспектор выйдет и посмотрим, что из этого выйдет у нас. Надо немножко подождать. Хотел бы что добавить, ребят. Вот если кто-то когда-то окажется здесь и вдруг захочет повторить какую-нибудь подобную хрень, покупать машины там с аукциона, что-то там делать с ними, что-то, ну, в смысле, восстанавливать, потом с ними что-то делать, типа продавать или аренда. На своем примере понял, что не всегда это выгодно покупать с аукциона. Вот такая машина по рынку, вот так вот в Marketplace зайти, уже на регистрации, на действительной, уже примерно будет стоить тех же самых денег, что за сколько я ее купил. Но единственное, что за такие деньги, ну, на Marketplace с пробегом там 34 тысячи найти сложно. Вот единственный плюс этого варианта — это пробег, а так плюсов как бы нет. За эти же деньги можно было найти спокойно какую-нибудь целую машину на регистрации, не обязательно Fit, любую другую, даже Prius можно было найти. Вот. Ну и там, короче, Hyundai тут вообще как бы, ну, дешевый, может какой-нибудь Hyundai за 4000, за 5 можно было купить и типа сдавать. Тоже не гибридный. Ну вот на своих ошибках учимся, как бы, не знаю, буду ли я так делать в будущем. Посмотрим. Конечно, есть смысл покупать, ну, какие-то машины, да, за гораздо более низкую цену. Если бы эта машина обошлась $3000, тогда был бы смысл, да, ее купить. А так, в моем случае итоговая стоимость, она типа того не стоила, короче, эта тачка. Вот, ну ладно, чё. Местность тут такая, как бы, городок. Ну как городок? ЛА — это огромнейший город. И в нем маленькие города, типа. И тут, ну, конечно, по парковке DMV судить сложно, но так в целом прокатился. В целом красивенько. Может быть, на обратном пути покажу вам немного местности. Все, ждем тетеньку или дяденьку, который сделает нам документики. Так беспалево подсниму. Короче, девушка, вот она стоит, пишет соседям. Наверное, сейчас она не будет писать. Похоже на добрую, но непонятно, что с правилами. Если вдруг они окажутся такие же, как в предыдущем DMV, что новее 2017 года уже не вариант в DMV делать, то придется мне ехать обратно 2 часа пустому, без результата. Но я надеюсь, что так не будет. Сейчас узнаем. Ну все, ребята, мне нужна была вот эта бумажка. Теперь едем на smoke check. Короче, на проверку фар, всяких лампочек и тормозов. Вот такая хрень. Ребят, ну что за город? От одного места до другого места
45 минут ехать от ГАИ до сервиса, где будут проверку делать тормозов. 45 минут. А я обещал вам маленько местность показать, поэтому... Знаете, что мне здесь больше всего нравится вот в этом городе, в этом штате? Это то, что радуется глаз. Постоянно все зеленое всегда. Сейчас в феврале, наверное, уже начнут распускаться деревья, сакуры, всякие яблони, там все вот это вот. И так красиво вот зимой, январь. А когда февраль приходит, там ближе к марту, там вообще красотища начинается неимоверная просто. Вот. Ну а все остальное под вопросиком, конечно, по поводу нравится, не нравится. Но жизнь здесь, я бы больше сказал, что не нравится, чем нравится. А вот то, что нравится, это вот то, что я вижу всегда за окном, то, что я как бы не отмораживаю ноги, руки зимой. Вот это мне действительно нравится. I need a smoke check. Okay. And brake and light? Yeah, my car is salvage. So you need to get the brake and light first, right? And then the smog test? Yeah. Okay. No one in here does the brake and light, but let me show you. So the smog is over there, Uh-huh. but the brake and light, no one in here does. I can show you if you walk over here. If you see over there, it says Universal Stereo. Uh-huh. Inside of that complex, they have the brake and light inspection in there. Yeah, what then I need the first time? Brake and lights? I think brake and light first you need to do, Ah, and then okay. the smog. Thank you so much. Yeah, no problem, brother. Okay. Keys inside here, right? Yeah, inside. Свет посмотрели, диски тормозные померили, все хорошо, подняли. Сейчас еще что-то, короче, посмотрим и смог чек и домой. Надеюсь, освобожусь в обед. И что еще остается? Заплатить где-то $600 за налог. Блин, я так в уме прокидываю сейчас. 137 здесь, 50 смог, плюс 600-700 налог. Еще косарь сверху, короче, упал. Да, все, я в печали. Так, ребят, ну все, короче говоря, с бумажками закончил. Сделал тут же и смог чек, и brake and lights. Это, короче, вот они все необходимые бумажки. Отдал я 187 баксов. Вот чек за все это дело. Вот. Все, сейчас будем звонить. Буду звонить пацаненку, узнавать, что делать дальше, вот, чтобы получить уже номера. Что делать дальше? Плати, бабло плати, всем плати. Жизнь такая здесь. Не заплатишь, не поедешь никуда. Так, всем салют, народ. Так, чтобы не теряться надолго, короче говоря, по истечению нескольких дней продолжаю записывать, что происходит. Короче, я прибыл вот на Honda Center, вот парт-центр, где запчасти продают. Сейчас планирую купить натяжитель цепи. Помните, я показывал в прежней серии, что при запуске по утрам сильно гремит цепь. Узнал в ютубе, что у этих моторов проблема с натяжителями цепи, очень быстро выходят из строя. И вот решил не покупать это на eBay, непонятно какого производства. Решил приехать прямо в Honda Center и купить оригинальную запчасть. Сейчас пойду узнаю, потом вам расскажу.
там с камерой не буду уже ходить, чувака напрягать. Так, ну что, едем зарабатывать деньги на новый натяжитель цепи. Стоит он, короче, натяжитель плюс прокладка $180. А на eBay знаете, сколько стоит натяжитель такой? Дешевый стоит $17, а дорогой стоит $33. А здесь он стоит $160 плюс прокладка, там, короче, 20 с чем-то долларов. $180 итог. Вот так отличаются цены eBay от дилера. Ну, я обязательно куплю здесь оригинал, но $200 сейчас как бы нет возможности такой потратить. Еще 150 замена. Ладно, прием на заработки. Поехали. Пошарился на eBay, тут оказывается есть и оригинальные запчасти. Наверное, просто дилер слишком жадный, наворачивает очень большую сумму. Ну вот оригинальный стоит 65, там $66. Made in Japan написано, все дела. Получается Honda, вот все дела, все тут написано. $67. Будем заказывать. Короче, купил запчастюльку. Судя по наклеечке, вроде оригинал. Не знаю. Правда, когда вбивал в строку поиска в eBay название автомобиля и деталь, которая мне нужна, мне выдавался такая же самая деталь, один в один. Но вот здесь номер был 14520 или 530. А я взял 510. Ну, типа, внешне она один в один, и надпись. Тут есть на ней надпись из... Сейчас покажу. Да, военные самолеты летают. 5R0, 5R1. Короче, вот на той, которая установлена на движке сейчас, точно такая же надпись, по идее. Я подумал, что никакой разницы нет. Вот, они все идентичные. Есть, короче, 5А0, по-моему, и 5А1. Так, точно такой же, внешне вообще ничем не отличается, вообще ничем. Единственное, вот это вот место, оно вот так вот, короче, по-другому, выемки вот эти вот сделаны. Вот, а это должен быть один в один. $86 с налогом на eBay, у дилера 160. Вот, такие дела. Ну, такая пи***очка, такая малюсенькая, вот. Вот палец, размер с палец. Неудивительно, если тут стоит пружина. Я не знаю, гидронатяжитель это или пружинный натяжитель. Но тут, судя по тому, что вот это надо выдергивать, и она натягивается. Может, там пружина просто стоит. Не знаю, короче, как там устроено. Но факт в том, что такой размер детали не внушает никакого доверия. Неудивительно, что они очень быстро выходят из строя. Короче, детали есть. Осталось теперь заработать $150 для того, чтобы ее заменить. Вот, ну и надо искать уже клиентов на фита для аренды. Как оказалось, не так-то просто найти клиентов, чтобы машину сдать. Prius вон уже несколько дней. Что-то так. Понты, короче, одни, никаких конкретных клиентов. Решил посмотреть, где находится эта деталь. Ну и надо ехать, деньги зарабатывать. Вот что надо. Ладно, как поеду в сервис менять, так покажу что-нибудь вам из-под низу машины. Интересно. Может, у кого такой же дома стоит. Может, у кого-то проблема похожа. Ну что ж, наступило утро. Пришло время ехать за автомобилем. Так случилось, что трака нет у меня, чтобы съездить за телегой, а потом за автомобилем, как в прошлом видео, да? Поэтому мы едем сейчас к дядьке Кирюхе за его дизельным Мерседесом и поедем за машиной на нем. Итак, сейчас будет операция угнать за 60 секунд тачку из чужого двора.
Построим маленькое сиденье под себя. Оля потом ругаться будет, что я сбил настройки, да? Дизель. Все, ладно, помчали за телегой. Ну, такая же схема, как и с фитом. А как тут вообще машина-то ездит? Эй! Тут какой-то секретик, наверное, есть. Хе-хе-хе. Ладно, сейчас буду разбираться. Не могу заднее включить. Наверное, сегодня все едут забирать свои купленные машины с аукционов, поэтому нигде нет свободных трейлеров. Пришлось арендовать двухколесную долю. О, там, видите, стоит. Что-то новенькое в этом. Ни разу с долей не ездил. Сейчас попробую. Короче, так выглядит мой поезд сегодня. Но это даже удобнее на самом деле. Потому что мне еще надо заехать на почту, сделать чек для оплаты. С той телегой маленечко поезд получается длиннее. Вот, а с этой даже удобнее. Все, мчим. Оформлять бабки и на аукцион. Народ, не берите никогда доли, чтобы буксировать машину. Она гремит, как, я не знаю, как какая-то телега ржавая. Вот эти вот короткие сходни, они в этих, вот куда они заталкиваются, в этих местах, они вот так вот прыгают, дребезжат. Я еду по всей улице, грохот такой. Слышно, нет? Думаю, слышно. Такая жесть. Вон она скачет, как заяц по лесу. Это очень громко. Надеюсь, когда прижмется под весом машины, уже так громко не будет. На всю улицу просто. Все смотрят, идут, все просто оборачиваются, думают, что там за поезд такой едет, грохочет. О, весело, весело. Так, друзья, объясню схему оплаты. Получается, аукцион не принимает наличные, не принимает, я так понял, оплату с карты, но он принимает вот такие штуки. Это, что это, money order называется. Получается, почта американская выступает как посредник. Ты приходишь, берешь у нее вот такие вот, короче, штуки, каждая на $1000, и вот это на $984. Получается, машину я купил за $5000 со всеми платежами. Ну, это без предстоящих еще затрат на ремонт и на дальнейшее оформление. Так вот, почта как посредник, она берет с твоей карты деньги, короче, к себе, а тебе взамен такие бумажки дает. И ты эти бумажки отдаешь на аукционе, а аукцион потом обналичивает. Короче, вот так вот, такая какая-то схема тупоголовая, да? Вот, все, короче говоря, прям на аукцион за тачкой. Как на такой дуре можно ездить? Фура на 10 машин. О, Мерседес, как у меня был. Здесь первая моя машина. Так, влетаем, короче говоря, на аукцион за точилой. В прошлый раз меня уже погрузчик ждал с машиной на вилах. Этот раз что-то такого не случилось. Интересно, сейчас
охранник скажет мне, что нельзя без зеленой рубашки тут ходить или не скажет. Сижу, жду. Где-то моя ласточка уже летит ко мне. Чувак, охранник, пока молчит, ничего не говорит про жилетку. Вот. Как они тут относятся к машинам, безобразно. Ну, вот эти чуваки, водители погрузчиков. Просто капец. Бампер уперся. Задний. Там у него стоят какие-то смягчители, чтобы бампер не сломать. А какие-то мелкие царапины, там, если они поставят их, это вообще не парит. Ну да, хотя там машина и так поврежденная. Мелкие царапины ей, наверное, хуже не сделают. Ну хотя бампер, если задний целый. Из-за крупных царапин придется плюсом бампер еще ремонтировать. А если бы они относились аккуратно, то типа бампер не надо было бы ремонтировать. Типа погрузчики летают тут как пчелки. Только успевают туда-сюда. Я все жду и никак дождаться не могу. Когда мою уже привезут. Как горячие пирожки, они тут машины разлетаются. Только успевают вывозить. Чувак вот на траке на этом полностью Теслами загрузился Model Y. Все 3 штуки, еще, наверное, 4-ю сейчас подвезут. Кто-то вот паршака прикупил. Движуха прет, короче, по полной программе. Как на базаре, знаете, семечки. Только успеваешь отсыпать. Пирожки как будто горячие. С чем еще можно сравнить? Вот они, 3 пчелы. Вот одна, вторая, вот третья. Только успевают вот так летать туда-сюда. Вот так вот. Вон этот туда полетел, тот туда. Движуха. Автобизнес налажен. Конкретно. Ну что, ребят, как вам моя покупка? На первый взгляд, это у нее была первая авария. Такая вся вроде в родном окрасе. Ну, судя по бликам, не вижу ничего такого. Да, вот эти всякие наклеечки на месте. Вот. А тут пустяк вообще буквально. Вот кончик капота, фара, ремонт бампера, замена крыла, дверь целая. Жирные диски, жирная резина. Короче, я доволен как слон. Сейчас посмотрим еще дома, запускается она или нет. Вот это самое интересное. Ладно, как говорится, с Богом. Похоже, как и на фите, пострадал рычаг подвески. Тоже колесо маленько сдвинуто назад. Придется, скорее всего, менять. Ну ничего страшного. Рычаги стоят недорого. Ладно, поехали. Ничего-то у меня отвалилось. Вроде все на месте. Что-то тут какая-то полоса такая непонятная. От чего?
Эх, диски заржавели уже, не знаю, поедет она назад, не поедет. Кто-то заморачивался, эти пластмасски перекрашивал, вон они в пленочке. Так, по-шлипански, конечно, затянут. Ну что ж, попробуем сейчас. Конечно, не уверен, поедет ли машина или не поедет. Эта хрень уже слетела, пока я ехал. Какие колеса-то? Ни хера себе, 20-е. Охренеть. 20-е колеса. Зачем этой Камри нужны 20-е колеса? Ничего не понимаю. Так, ну что ж, поедет эта машина или нет? Брейк. Ну, хотя бы завелась. Почему брейк горит? Наверное, жидкости мало. Тормозной, да? Так. Кнопочки разложить зеркала тут нету. Ну ладно, поехали. Бедный Мерседес. Его как щепку кидает. Это, блин, не рэм. Это рэм стоит как вкопанный. А это малявочка. Так, ну что ж, распаковочка. Распаковочка. Да надо телегу ехать возвращать. Сейчас распаковочку сделаем. И, наверное, закончим на этом сегодняшнее видео. Потому что дальнейших мероприятий тут еще на недели 2, я так полагаю. Итак, как думаете, бампер можно сделать или лучше новый купить? Тут чуть-чуть подломано. В целом ему можно помочь и покрасить можно вот так напополам. Эту фару заполируем. Может, купим новые. Посмотрим, время покажет. Капот откроем. По-моему, петлю ту подняла. По-моему, петля под замену. А может, обе. Ага. Ну ладно. Попозже разберусь. Мне главное, что полочка целая, куда крыло прикручивается. Полочка целая. Вот этот кончик телевизора загнула и чуть приподняла его вот в этом месте. Но это херня. Это мы исправим. Это не проблема. Вот эта часть, где фара крепится, по-моему, ушла немного. Ладно, сейчас я разберусь и покажу вам. Так, продолжаем репортаж из гаража. Сегодня у нас 24 февраля. Прошло пара дней, как я приобрел данный автомобиль. Сегодня ездили на разборку с Кириллом Батьковичем.
я приобрел новый, не новый, оригинальный, старый, с другой камерой, с такой же рычаг. И вот этот бак решил поменять. И купил бак вместе с этим вот брекетом. Потому что тот неизвестно, получилось бы или нет его типа выпрямить по заводскому. Ну, такой весь. Видно, что он уже типа отличается по своим изгибам. Вот. Ну и бак, кстати говоря, оказался с обратной стороны в таком вот состоянии. С этой стороны он имеет только одну всего лишь вот эту отломанную крепление, а с обратной стороны повернул, а он тут оказывается еще и сломанный. Не зря, короче говоря, купил данные детали. Вот, ну что ж, сейчас махну махом рычаг и можно. Кстати говоря, крыло не нашел на разборке, придется с eBay покупать втридорога. $170 где-то стоит крыло. И рычаг вот погнутый. Вот видно, здесь краска треснула, отлетела и вот так вот как бы загнула вот эту часть. Вот. Все, начинаем. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Вкидываем новый. Сюда его. Так вот. Все на месте. Тут сейчас эту штуковину вытащим, болт ставим. Тут все наживим. И, как говорится, как заново родились. Да? Сейчас посмотрим, что у нас из этого выйдет. Make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. Знаете, в чем прикол замены рычага у Camry? Хрен вы поменяете рычаг, пока не снимете подушку двигателя вот этого, которая вот здесь вот стоит, вот сюда. Вот так вот, короче говоря, ставится. Вот. Такая особенность. Типа этот болт можно открутить, а вот этот находится под подушкой. И все, и хрен ты к нему подлезешь. И сначала подушку снимаешь, а потом уже рычаг. Такие нюансы. Что ж, упражнение с рычагом закончено. Сейчас пойду заказывать детали на eBay. Смотрю на капот вот сюда. Так, а он закрыт у меня или открыт? И понять не могу. Он у меня закрыт.
Ну, он здесь не касается. Интересно, буду разбираться сейчас, ладно? Так, господа, сегодня я буду восстанавливать свой бампер таким вот образом. Это мое рабочее место будет. Это у нас, чтобы не отвлекаться на перекус. Ну, хотя тут недолго работы предстоит, немного. Вот, почему решил восстановить, а не покупать новый. Ну, во-первых, выгоднее по деньгам. Во-вторых, если бы это делал не я сам, восстановление вот этого вот разрыва, то в сервисе, возможно, вообще не возьмутся за такое дело. А если возьмутся, то, ну, по деньгам это будет типа стоить недешево. Здесь все стоит недешево. Поэтому, недолго думая, купил специальный наборчик такой для пайки пластика. Вот, посмотрел ютубчик в помощь, как это делается правильно, как четко все это быстро сделать. Вот, ну и как бы глаза боятся, как говорится, руки сейчас сделают что-нибудь. Вот, и когда бампер будет уже восстановленный, то человек, который будет красить его, уже как бы, ну, ему не нужно будет что-то там ремонтировать, паять, что-то там еще выдумывать. Просто тупо подзашпаклюет, все затрет и покрасит. Вот. Такой план действий. Сейчас буду. Тут я уже подготовил края. Сейчас будем пробовать. Здесь была вздутость такая. Я ее феном нагрел, утопил, подзатер. Сейчас тут запаяем. И я думаю, все будет окей. Вот, погнали. Не знаю, правильно это делаю. Паяльник у меня чуть-чуть не такой, какой нужен. Так, достаем специальные вот такие штучки. И каким-то образом надо использовать их. Да, не знаю, насколько это качественно. Ну, первый блин же должен быть комом. Ну чё, ребят, как думаете, из этого что-то выйдет у меня, нет? Да, тут, конечно, надо руку набить. Паяльник еще дебильный какой-то, треугольный. Ну что ж, господа, показываю результат своей деятельности по ремонту бампера. Только что закончил. Ушло у меня часа 2, наверное, с половиной, может быть, 2, скорее всего. Короче говоря, вот так. Это дело я уже зашкурил. Тут такая впадина получилась. Ну, соответственно, это все нужно дорабатывать шпаклевкой по пластику. Здесь все дорабатывать надо. Здесь с обратной стороны у нас, как я это сделал, сейчас покажу. Короче говоря, вот эта сеточка металлическая такая, ее прям впаиваю, и все, на разрыв будет держать.
Здесь аналогично была впаяна также самая сетка, и поверх еще вот эти палочки пластиковые я сюда наплавил побольше, ну, для пущей прочности. Вот, ну и здесь вот можно видеть. Ну, здесь не стал наплавлять, просто впаял, потому что здесь всего лишь навсего разрыв маленький был совсем. Вот, это был мой первый в жизни опыт по ремонту бампера, первый опыт пайки бампера, поэтому не обязательно в комментариях писать мне, что я рукожоп и сделал все неправильно и не так. Моя надежда на хорошего кузовщика, который это все доведет до ума. Вот такие дела. Все, что дальше? Бампер готов. Фары я купил на eBay, ну, заказал сегодня, оплатил где-то 300 с чем-то, $340. Две фары тиковские взял с черной внутрянкой. Здесь вот видите, внутри хром получается, хромированная фара, а там типа на черном фоне. Что еще? И купил белое крыло оригинальное. Вот, так что ждем, как придет, так что так, скидаю морду и погоню в какой-нибудь сервис, чтобы покрасили. Вот, у меня тут маленькие непонятки с капотом, как я, по-моему, показывал уже, да? Что там вот прилегание резинки вплотную, а здесь вот сантиметр. Вот. Видно, не видно? Вот эта резинка, и вот здесь сантиметр, она не ложится. Но это тоже моя надежда на кузовщиков с большим опытом, которые все это будут красить, собирать, соответственно, сразу выставят все зазоры. Вот, все, что остается. Остается ждать запчасти. Хорошо у вас это, блин, следующая секунда, а у меня это неизвестно сколько, может, неделя.